Всем привет! Я художник Андрей Клишин, продолжаю рассказывать о своих картинах, об их странной связи с нашими жизнями или с какими-то, не знаю, другими жизнями. Мне кажется, что все-таки существуют какие-то тонкие миры, какие-то миры, которые живут где-то рядом с нами или сквозь нас, и вот эти тонкие миры, ну, как-то каким-то образом взаимодействуют с нами. Мне кажется, некоторые люди могут их почувствовать, могут их как-то распознать или как бы заглянуть туда. И только совсем немногие из них, скажем, художники или писатели, могут отобразить это, как, как они это видят, как они это чувствуют и вообще что это такое. Почему я так думаю? Я это увидел в своих картинах. Вот откуда бы мог взяться вот этот образ? Эта картина 2019, наверное, года. Назвал ее «Ожидающий». Я не собирался рисовать этот образ. Вот так он у меня получился. Как будто бы какое-то бестелесное э, существо должно идти туда на луч света. И почему-то вот он остановился, и он чего-то ожидает. Может быть это какой-то э, вид из тонкого мира. Может быть это просто плод моего воображения. но вот такая странная э, ситуация как бы подсказывает нам что что все таки что то есть, что все-таки какие-то миры рядом с нами существуют или рядом с нами или внутри нас или вообще где-то там очень далеко. В общем, мне кажется, что я что-то чувствую, что я чувствую какие-то связи, какие-то, не знаю, явления, которые происходят там и как они распространяются на нас. Давным давно как-то я выдумал себе, что у меня есть какой-то э, человек, какое-то э, нематериальное существо которая живет в другом мире, но почему-то как-то она умеет контактировать с нашим миром, в частности со мной, с моим сознанием. И я от него узнал интересные вещи, что там в тонких мирах эти люди очень зависимы от нас и очень ценят, когда мы их здесь ну, ценим как-то материально то есть уступаем им место, не знаю, посвящаем им какие-то рассказы и произведения искусства, вспоминаем их, ассоциируем их с какими-то вещами, с какими-то предметами или же с какими-то образами, в частности, допустим, на картинах. Вот у меня есть три предмета от моих, от моих близких людей – которые уже ушли. И причем я как бы вспомнил об этом вот только сейчас, совершенно недавно. Сначала умер мой отец в 2014 году, не смог пережить войну, переезд. Вот. И у меня от него осталась фляжка, титановая фляжка. Когда-то ему подарили на Усть-Кногорском титаномагниевом комбинате производили титан, и там, значит, наш родственник работал. И вот эти фляжки в качестве сувениров, значит, продавали, и он подарил отцу эту фляжку. Потом умерла моя жена. Я вспомнил, что у меня кольцо обручальное. Вот с того периода, когда мы с ней обручились, вот с этих времен у меня это кольцо на пальце, как бы память о ней. Потом умерла моя мама. И я вспомнил, что я ношу крестик, который мне мама когда-то подарила, повесила на меня, вот носи. Мне кажется, вот такими действиями, такими вот вещами мы отдаем дань уважения, мало того, что своим близким, а еще и тем существам, в которые они превоплотились, в тонких мирах. Вот такая вот заумная история у меня сегодня, посвященная картине «Ожидающий». Ну вот, картина ожидающей. Всем привет и пока!